Не знаю, не могу сказать, потому что даже не представляю. Ну, я в 19 лет вышла замуж, родила ребенка. Думаю, что я пожертвовала молодостью. Всю молодость я посвятила тебе. Все детство и юность. Предписали родить по закону. По закону, конечно. Пожелание для этого покоя. Останавливать текущую работу и делать его куда я так больше свободы. Смотрите меня, не прожалуйста, я его очень прошу. Я сама тебя освобожу. Сударыня, ваш замысел великолепен.